твою мать! Твою мать. Хера себе. Здравствуй, жопа, Новый год. Ну, нам повезло. Охереть. Благоспен. Ай, дядька. Погода, которая нас ждет в ближайшие дни, это сами два параметра. Первое – это высокое атмосферное давление, оно будет колебаться от 768 до... Прикрываясь форматами, ее не поставят, но только просто так. Она сама не отстанет, пристанет, будет звучать в наушниках ночью или с утра в метро. Да когда захочешь, может быть даже в пробках, на светофорах или с мобильных телефонов раздражать город. И я, наверное, улыбнусь, когда узнаю, что с этой песней ты, как и я, засыпаешь. А это значит, что верно все. И однажды она взлетит выше домов многоэтажных. И вот тогда-то ты очнешься и услышишь, как... Хера себе. Куда он поехал? Пиздец. Уже наконец мы переехали на противоположную сторону, там долго какими-то переулками ехали и выехали в конце концов. Ай. Прикольно. Вот. Так. Смотри сначала, вдруг там, блядь, КамАЗ, ебать. Пиздец, блядь, а. Мы делаем новости. В российской столице 8 часов утра.
Тихо, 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 боже мой. Подарок от DFM вы получаете 2 билета на большой ежегодный сольный концерт Басты в Олимпийском. Блять! Охуеть. Мне просто очень нужен ты, такой смешной, такой любимый. Мне просто очень нужен ты, только кому. Работа догоняет меня. Нормально.